О творчестве первого народного писателя Чечено-Ингушетии Ахмета Бокова красноречиво говорит количество проданных книг. Общий тираж его изданий составил около 3 миллионов экземпляров. Этот показатель является рекордным не только в ингушской литературе, но и в творчестве писателей всех Кавказских республик. «Сыновья Беки», «Багровые зори», «Судьба». Название хотя бы одной из этих книг наверняка известны каждому жителю Ингушетии. Но мало кто знает, какую роль автор этих произведений сыграл в становлении не только ингушской литературы, но и национального театра. В 1959 году молодого корреспондента газеты «Сердало» Ахмета Бокова республиканский Минкульт направляет на работу режиссером в Назрановский народный театр, который еще нужно было создать. Начало народного Назрановского театра именно в этом здании было. Представьте себе, что здесь артисты, это бывшее здание ДК, да, здесь артисты репетировали, после своей работы вечером приходили, да, вот несмотря на то, что семья есть, отдавали все силы, стремление, вот, оставив все, они сюда приходили и становились артистами. Бокову удалось создать коллектив. Его заслуга огромная в том, что он профессионально занимался популяризацией родного языка. Популяризация языка на сцене, чтобы на ингушском языке играли наши спектакли и ставили роли наши актеры. Сегодня в республике целых 3 театра для детей и взрослых на русском, ингушском языках. Теперь уже не на подмостках Старого дома культуры Назрани, а на сцене драматического театра имени Базоркина ставят известнейший роман Бокова «Сыновья Беки». Государь помнит подвиг ингушских статников, но нам нужна помощь. Нужно собрать еще один кавалерийский полк. О таком признании Ахмет Боков не мог и мечтать, ведь связывать свою жизнь с театром, как и с литературой, никогда не собирался. Юность и молодость будущего писателя проходили в селении Сагапши. В дни, когда представителям его класса приходилось с лихвой испытывать на себе все трудности строительства социалистического общества. С 13 лет еще учась в школе, Ахмет Боков подрабатывал в колхозе. И лишь во время депортации случайно попал на прослушивание в театральный институт в Казахстане. Так и начался его творческий путь длиной в целую жизнь. Научная значимость его произведений огромна в том плане, что он не просто писал, он сохранял лицо эпохи, образ эпохи, той, которая ушла, той, в которой формировались наши отцы, наши деды. Мы читаем романы и постепенно окунаемся в его эпоху, в его время. Но и в то же время колоссальная заслуга его и в том, что он умел и историческую правду передать о том же Малгобекском сражении. Ведь посмотрите, какой огромный вклад был им сделан, как он все время мыслями своими жил в этом сражении и очень весомые, содержательные статьи писал уже в то время. Первый рассказ писателя «Буран» на ингушском языке был опубликован в газете «Знамя труда», выходившей в городе Алмата в 1957 году. Затем он создает рассказы «Честь», «Мой спутник», «Последняя ночь» и многие другие. Боков Ахмет – это единственный писатель, который в советское время в литературный журнал попало его произведение «Багровые зори». В Северном Кавказе ни одного представителя нашего там не было в этом журнале. 1 600 000 экземпляров этот журнал был. Сегодня в Музее краеведения вспоминают не только о творчестве писателя, но и о его вкладе в присвоение звания города-героя Малгобеку. Именно Ахмет Боков был инициатором по созданию хроники таких важных моментов в истории ингушского народа, как гражданская война, Малгобекская, стратегическая оборонительная операция во время Великой Отечественной войны, подъем сельского хозяйства, нефтяной промышленности и многого другого. Он был в комиссии по увековечиванию подвига города Малгобек, город воинской славы. Уже давно занимался над этим вопросом перед уходом из жизни. Он сам приехал на машине и позвал меня, чтобы передать эти материалы. А он был очень тяжело болен тогда. Я ему говорю, вот, Ахмет Хамиевич, вы почему приехали? Я сам приехал бы на телефон ваш звонок, чтобы получить эти материалы. Он сказал, я считаю это своим долгом. В
В копилке первого народного писателя ЧССР Ахмета Бокова множество наград и званий, но больше всего он дорожил письмами читателей, граждан бывшего СССР. В архиве Ахмета Бокова их более 300. География благодарных читателей впечатляет. Это города и населенные пункты, разбросанные от Молдавии до Сахалина и от Ленинграда до Казахстана. Мой брат служил на границе с Польшей, и вот ему пришлось возить командующего дивизией. И когда он у него спросил: ты кто по национальности? Я, говорит, ответил: я ингуш. И он сразу спрашивает: кто такой Хаджибекар Хакяшевич Боков у меня? И я, говорит, сказал: кажется, он в обкоме работает. А кто такой Ахмет Хамиевич Боков? Я, говорит, опять ответил: кажется, писатель. И он, говорит, вот так положил руку и сказал: сынок, таких людей надо знать. И вот брат нам эти слова передал, и я помню, мы все в семье еще раз перечитывали его книги. И у каждого у нас в семье, вот на полке нету, может быть, много чего классиков нету, но эти книги стоят: Базоркин, Ахмет Боков, Видвижев и так далее. Ахмета Бокова не стало 2 апреля 2006 года. Через 2 дня после его смерти вышел указ президента России Владимира Путина о награждении писателя орденом Дружбы за заслуги в области культуры, искусства и за многолетнюю плодотворную работу. Сегодня его именем назван проспект в столице республики, а в селении Сагапши, в котором родился и вырос писатель, в честь него будет назван музей боевой славы. Также сотрудники НИИ выступили с инициативой о создании музея краеведения, мемориальной плиты имени Ахмета Бокова. Амина Бокова, Магомед Белакиев, Новости 24.